Будь здорова. Я не чихала. Нет, ты чихнула, сова. Извини, я тебя перебил. Прости, пожалуйста, Пух, но я не чихала. Нельзя же, понимаешь, чихнуть и даже не знать, что ты чихнула. Но и нельзя знать, что кто-то чихнул, если никто не чихнул. Ща. Ну вот, опять чихнула. Будь здорова. Еще раз. Будь здорова. Еще. Будь здорова. Что такое? Пятачок, Что? у тебя есть дома ружье? Есть. Неси его скорей! Будь здорова. Стреляй!